Зачем тебе гнаться? Брат мой дорогой, зачем тебе гнаться? Братишка, смотри, я тебе просто сейчас скажу вот такие мысли, что в этой жизни, если ты гонишься вот за деньгами, зачем-то вообще, брат, ты просто вот заблуждаешься. Понимаешь, ты заблуждаешься. Потому что, как же тебе объяснить, братишка? Вот человек, человек, он э, пойми, вот когда вот рождается... Он автоматически у него что-то есть, и что-то вот, он должен это препятствие, это делать, понимаешь, вот проходить и так дальше, потому что без препятствий не бывает ничего в жизни, запомни. Без препятствий не бывает ничего в жизни. Ты должен преодолеть, ты должен все делать. Но вот смотри, человек вот что, среднестатистический, что он думает? так, я там буду гнаться, там деньги там поставил, он все наставил, но свою цель забыл, понимаешь? Он все, деньги там, все там, все, работает все нормально, все четко, все, но он гонится, понимаешь? А зачем он гонится? Ну смотри, я тебе просто сейчас скажу, он гонится вот за, за каким-то вот, понимаешь, за репутацией, за результатом, но это не так, брат, это не так. Оно так не работает. Если вот гнаться, вот пойми, если я бы гнался там за деньгами какими-то, за что-то еще там, что-то, за какую-то копейку, пойми, там, потрачил бы где-то и там сказал бы себе, там, я там вложу там каналы, там, куялы, там, я бы ничего в жизни, ты меня бы не увидел, брат. Сейчас, пойми, ты меня бы не увидел и все, понимаешь? Потому что я бы был, был бы на работе, понимаешь, и гнался бы за деньгами, потому что там кто-то тебе вот сказал, что деньги там нужны и так дальше, брат. Тебе вот самое главное нужна цель и просто идти к ней. Потому что, братец, вот смотри, например, я, я вот ну это невозможно, пойми. Это невозможно, чтобы у тебя все сначала было, там и деньги, и успех, там и все у тебя было, и ты вот не знал никаких бед. Ты это невозможно. Ты должен пройти эту тему, пойми. Ты должен вот пройти. Ты должен поставить цель и ты должен пройти эту тему, потому что, брат мой, ну каждый бизнес, каждое все начинается с нуля, запомни. С нуля. Ты просто берешь ты просто идешь. Все, это спорт, это все, это все. Начинается с нуля. Вот, например, ты вот берешь, да, начинаешь заниматься спортом. Ты вот или такой, понимаешь, сбитый или худой, и ты начинаешь качаться. Первый месяц ничего, второй, третий, четвертый, пятый. Но через год ты уже понимаешь, ты видно результат. Видно результат будет. Через год, ты понимаешь, а есть люди, которые, вот, понимаешь, там месяц походят, месяц походят, и все. И они все забивают, там все у них там ничего нету там и так дальше, потому что упускались руки, они не видят результата. Понимаешь? Люди не видят результата. А результат, результат, все очень просто. Пойми, брат, все очень просто. Если ты хочешь как-то получить результат, ты должен работать без результата. Понимаешь? долгое количество времени, долгое, долгое, ты должен работать без результата, братишка, я меня, понимаешь, вот э, не сломать уже как-то результаты, не результаты там, все, я себе работаю работу, понимаешь, делаю себе работу, все, результат, не результат, ну мне все равно, понимаешь, деньги мне вообще все равно, там что-то еще мне вообще там наплевать, понимаешь? Мне как-то вообще все равно. Понимаешь? Потому что, брат, э, почему человек, он как-то э, взгонится, там, ему все нужно там сразу, быстро, в секунде, потому что он думает в краткосрок, он думает, пойми, как насладиться жизнью, он добьется и как наслаждаться жизнью. Это не бывает так. Это не бывает. Вселенная видит, видит, пойми, вселенная видит. Понимаешь? И лезть, вот привычки, это все, она все видит. Или если ты гонишься за чем-то, за кем-то, за деньгами там и так дальше, она ж видит все, брат. И она тебе не даст, потому что ты гонишься, ты заработаешь. Все, брат. Понимаешь? Не, я тебе еще раз говорю, вот почему вот 95% населения гонится за деньгами, брат, бра, братишечка мой, гонится за всей, понимаешь, вот темой, которая вот не нужна. Ну не нужна. Ну вот смотри, если ты поймешь меня, будешь молодец. Если не поймешь, брат, я не знаю. Вот смотри, человек вот гонится, вот ставит себе атрибуты, пойми, деньги, там, что-то еще купить, там, еще. Но не цель, не цель, запомни, не цель. А чтобы ты понимал, вот человеком очень движет вот э, большущая цель, очень движет большущая цель. И он идет только вперед, он идет только к своему развитию, и все должно быть четко, брат. Понимаешь? И все должно быть прекрасно. Никуда не гонись, ни зачем. И э, старайся, пойми, э, ты вот, если ты будешь гнаться, если ты будешь гнаться, внешние силы сделают так, чтобы вот ты вот или остановился, или ты понял, что ты гонишься за чем-то. Понимаешь? То есть это так, брат, это так. Я тоже вот гнался, я тоже вот пытался, брат, я э, 6 месяцев без выходных отработал по 11 часов. Без выходных. Без выходных. Понимаешь, да, я сейчас тоже работаю без выходных. Но, брат, я не себя работаю. И у меня все в жизни прекрасно, потому что я чувствую, понимаешь, что я на себя работаю, что мне оно дает пользу. Но, прикинь, я 6 месяцев по 11 часов, брат, по 11 часов. Я ебашил без выходных. В суббота, понимаешь, в воскресенье, все. Это по 11 часов. 6 месяцев. Ты представляешь, брат? И что ты думаешь? Я тоже гнался. Я же гнался. Понимаешь, вот эти безвыходные, я же гнался тоже там, за деньгами, там, за еще там чем-то. И ни, ни к чему оно не привело меня. И все. Просто вот, если эти, запомни, если эти деньги не твои, они у тебя уйдут любым способом любым способом уйдут главное чтобы ушли и все брат и все братишка понимаешь то есть это серьезная тема это вещь которая просто э, делает человека просто таким что человек просто, будет деградировать и ни к чему он не придет и ни к чему он не будет стремиться и все брат серьезная тема это серьезная то есть не гонись незачем потихоньку работай себе и все и знай что только запомни любой проект только вот в долгосрок идет он э, только растет в долгосрок если ты будешь думать краткосрок как тебе там, что там, там и так дальше и пошло, поехало, там э, и ну это все, брат. Это просто вот ничего оно тебе не даст, ты просто вот забудешься, понимаешь? И в жизни вот ни к чему не будешь стремиться, не будешь ни к чему идти и э, не не будешь вот э, как-то вот реализовываться и делать все, чтобы вот все в мире вот поиметь. И делать так, чтобы ни к чему не прийти, брат мой. Будь осторожен, потому что в этом мире сейчас все есть, чтобы просто вот... Ну, оно все навязывается, понимаешь, вот матрица, оно все навязывается всем, понимаешь, чтобы вот человек ни к чему не стремился и ничего не ишел, брат. Ни к чему не ишел, вот, братишка мой. Так что давай, братец, топим дальше. Мы сильные и мы сможем все очень много, братец. И все в жизни у нас будет прекрасно. Давай, брат, топим.